Зарплата от 30 тысяч рублей, плюс весомые чаевые и двухразовое питание. В большой и дружный коллектив пиццерии «Камин» требуются официанты. Чаевые не ограничены. Все заработанные комплименты от гостей официант оставляет себе. Коммуникабельных, ответственных и энергичных, готовых к обучению и командной работе приглашают на интересную работу с высоким доходом и перспективами роста в профессии. Если вы обладаете чувством гостеприимства и любовью к ресторанной сфере, эта работа точно для вас. Также в сеть пиццерии «Камин» требуются и повара, не обязательно с опытом работы. Пиццерия «Камин» всему обучат. Главное преимущество пиццерии «Камин» как работодателя в отношении к своим сотрудникам, которое можно назвать одним словом – забота. Весь персонал пиццерии «Камин» имеет полный соцпакет, а иногородним предоставляется жилье. После рабочей смены предусмотрен развоз сотрудников по домам. А за хорошую работу предоставляется премия. Не это ли работа твоей мечты? Мы ждем тебя в нашу дружную команду!